Пойдемте, пойдем, пойдем.

Не, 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 я потерпевший. А вы потерпевший? Да, я потерпевший. Нет, это не надо. Сейчас мы ухаживаем. Ну, тоже можно, до свидания.

Так, да у нас представительство военкомата, вы? А, вы, вы тоже. Представительство военкомата. А, да, а где ваше представительство? Мое представительство. Да? Так это военный билет. Удостоверение. удостоверение. Сейчас, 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 оборудование. Сейчас, сейчас, оборудование. сейчас, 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 никуда не уходите. Включаем официальную повестку. Сейчас, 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 подождите секунду, сейчас. У нас коммуни чувствительные. Знакомьтесь. Знакомьтесь, пожалуйста, с повесткой, Роман Викторович. Еще раз, пожалуйста, представьтесь, покажите удостоверение. Я я говорю, представьтесь, покажите удостоверение, кто вы. Может, сержант э а... Денис Ильич, одну, мне, я с вами разговаривал с утра, пришел снова этот сержант, он сегодня выходной, и я требует от меня странного. Ну, странного не -то. А, смотрите, не -то, то, то, о чем мы с вами разговаривали, прийдет. по поводу... Вы отказываетесь, от Вот, э, ребята какие-то пришли, то, что вы говорили, что вот этот вот сержант, который с капитаном должен быть в понедельник, вот он сегодня здесь у меня присутствует, у него сегодня не выходной, какого-то черта здесь в Киевском суде с каким-то непонятным парнем. Что за оскорбление? Вы оскорбляете сотрудника милиции при исполнении. Ой, извините. Сейчас, сейчас, ребят, подождите. Ну что, хватит уже? Сейчас не, -не, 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 -не. повестку, хватит уже. Не, сейчас, не ребят, вы вас представьте, с вы. Вы представьте, кто 50. вы, что вы ну, здесь 50. делаете, на кто никто. А здесь мы делаем. С кем вы сейчас разговариваете? А куда вы знаете военкомат? Стойте никуда не уходить. Орженкеровский Рвк. На с стен. Вы отказ... отказываетесь? Одну секунду, Однакам ребята, не кричите, сейчас Поверь. все время решим, Вы никуда не уходите. Вы никуда не уходите, стойте здесь, сейчас мы все порешаем. Я вас спрашиваю, я вам ознакомлю вас. Не кричите. Команда В-62, переставлю. ВОЗ 901-077А, линия КРВ. Линия Хроман Викторович который проживает Тихонечко на, на наказу президента Украины а он путь. нужно явиться после да. вам против он должен дрим вручен момент э, вручения повестки вы отказываетесь ты не кричи, маленький мой. Я вас спрашиваю. А я, я тебе сейчас расскажу кто то на камеру. Подожди. Что? Стой здесь. Что? И ты, мой маленький, тоже что думал, лохана, что тут по билету для своего что показывает. Сейчас. Дозвонюсь, подождите. Дозвонюсь, это официальный документ. А, хорошо. Если вы знаете хорошо закон, то вы должны знать, что это официальный документ. На Он каком тех, основании тех, вы, да. вы здесь находитесь? На основании, находитесь? Того, что... на основании на чего вы здесь не находитесь, оба? Вы не кричите на меня, я вам я еще вам раз говорю. Я на вам основании чего вы пишите. здесь находитесь? На, повестки. на какой повестке, на на повестке? повестке? откуда на вы взялись? Взяли? Сарженитизовского за скороудец. Какой вы грядки вообще оба? Я Ну ты, не я ты... Ладно, вы Вы не понимаете, поймете в понедельник, не переживайте. Роман Я вам еще раз говорю, у строение вас строение. вчера было дежурство, сегодня у вас выходной. Какого хера вы были в форме выходной день? выходной? Я вам говорю, я что сейчас вам просто до... За... Я дозвонил до вашего руководства. Я, вам... я, вам... тебе, я тебе, дружище, я рассказываю, что Друг... все будет. Так, ребята, а давайте мы э, отходим от темы. уже без. Мы не ничего. отходим от темы. Роман Викторович, ознакомьтесь, с повесткой, пожалуйста, будьте. Я пожалуйста. вам зачитал. Ты взрослый человек, взрослый. Кто вы такой? Где ваше удостоверение? Труп, ну, показывайте. показывайте я удостоверение. Я это военный билет. Это удостоверение, не удостоверение находится только у офицера. У со солдатского, сержантского, старшинского склада военный билет. Согласно закону. Я вас вам распишите. Будьте любезны. Закончитесь, пожалуйста. Вы Или вы от... вы, вы мне отправля... я, сейчас напишу, я вам сейчас буду ознакомливаться. Да, Подождите, а, две минуты. Отказывайтесь. Вы отказываетесь? Не кричите, ребятишечки, сидите здесь ребятишечки. сидите, пока я освобожусь. соглажусь. Вы на суд пришли. Когда суд закончится, то будем с вами разговаривать. Представьте, Принимать во-первых. О, так постараюсь. это у вас вместе с вами, ребята. А вы теперь представьтесь, кто вы. Я вам письменно отвечу. Так письменно мне ответьте. А, закончена процедура официальная, да? да? да. То есть отказался, да. Да? да? О, отлично. Понимаете, Давайте, давайте. То есть вы не представились никто, да? А ты куда пошел? Вы уместите? Ой, какая прелесть. А мы ну пойдемте, пойдемте. Так, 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 так. Мы маленький черный друг. Дмитрий Владимирович, ну смотрите, пришли сегодня снова эти сотрудники, которые э, сегодня в отпуске. И снова, короче, мне что-то пытаются сделать, куда-то оттащить. Один вообще не представляется, какой-то в черной рубашке, но ну, я его снимаю, а потом покажу. Ну, а тех, которых я вам говорил, с Арженитидовского сковороды, я... Э, да, это, вот сержант или кто я не знаю. Сейчас, одну секундочку. Ребятишечки! зачем мой милиционерский. Возьми, пожалуйста. Пообщайся. Не будем ни с ним разговаривать. Ну, смотрите, он отказывается брать трубку разговаривать. Угу. Если вы не возьмете трубку, вместе с начальником родила приедете в 8 УВБ. Не будете брать? Нет, отказывается. Но они уходят, потому что я им сказал, убегают, грубо говоря, я их снимаю. Я сейчас снимаю. В суд снова в Киевские пришли. Без объяснения причины снова ко мне. И вот здравствуйте, добрый день. То есть... Так ну, я ж понимаю, я ж тоже удивлен, что после суток и тут бегает такой бурзый. Давайте, давайте говорим. Алло? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Алло, это алло. Друг, не убегай с телефона. Алло? Алло? Да, алло. Ну, это вы хотели поговорить. нам Я слушаю вас. Я плохо слышу. Да, да. Правильно. Да. По вопросу, что мы хотим, чтобы он ознакомился с точностью мобилизации сейчас идет. И нам нужно, вот, чтобы он ознакомил. На основании. На основании то, что, ну, сейчас мобилизация, и он, как бы, так получается. И... На чем он будем подъезжать? Водите, Если Откуда вы знаете, как меня зовут? Я вас лично не знаю. Ну, я знаю, Роман я, он, я Откуда вы знаете? Мой человек, ну, Что я человек, военкомат. Военкомат. Он, он представился, он отказывается, мы... Он отказался, все, мы... Объясните, он отказался, все. Да вот да он закончился. Да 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 нормально. А куда там подъезжать можно? Куда? Да. Ага. Ну сейчас я ну, свяжусь и подъедем скажу. Хорошо. С у меня остался номер слева. Да, Дмитрий Владимирович. Угу. Давайте, потому что я через час освобожусь. Когда скажете, тогда подъеду к вам. И я понял, да. Помахай ручкой да -да. маме. Ручкой маме помахай. Я не вам. Извините. Хорошо. Хорошо, я жду тогда от вас звонка. Да-да, хорошо. Я понял, хорошо. Да, всего вас доброго. В третьей фронте у вас что-то произошло, что-то есть новости какие-то. А в телефонном режиме. Мои вы зайцы. Ай вы хорошие мои.